Уважаемый господин министр, дорогой Жаныв, коллеги, рада вас видеть в Москве. Встречаемся мы уже третий раз за один квартал. Значит, у нас есть не только общие интересы, но и готовность их обсуждать. Monsieur le ministre, cher Jean-Yves, chers collègues, nous sommes heureux de vous accueillir à Moscou. C'est déjà notre troisième rencontre dans le trimestre, ce qui prouve, à mon avis, que non seulement nous avons des intérêts communs, mais nous avons aussi la volonté d'en discuter. Мы отмечаем с удовлетворением, что в составе вашей делегации присутствует госпожа Сильви Берман, новый посол Франции в Российской Федерации. Nous nous réjouissons de pouvoir constater que parmi vos délégations, vous avez amené Madame Sylvie Berman, la nouvelle ambassadrice française à Moscou. Как я понимаю, она уже провела встречи в Министерстве иностранных дел, пообщалась с Алексеем Мешковым, который тоже скоро будет выдвигаться к месту новой работы. Je comprends qu'elle a tenu déjà ses premiers entretiens au ministère des Affaires étrangères. Elle a pu notamment rencontrer M. Alexei Meshkov, qui lui aussi partira bientôt comme ambassadeur à Paris. Госпожа Берман уже работала в нашей стране, правда, еще в советское время, но, думаю, этот опыт пригодится. Je sais aussi que Mme Berman avait déjà travaillé en Russie. C'était le temps de l'Union soviétique, mais je suis néanmoins certain que cette expérience lui sera utile. Во всяком случае, будем делать все, чтобы посольство Франции могло эффективно работать над реализацией тех договоренностей, которые достигнуты были нашими президентами, прежде всего договоренностями от 29 мая в Версале. Et de notre côté, nous ferons le maximum pour que l'ambassade française à Moscou puisse travailler d'une manière extrêmement efficace en réalisant tous les accords qui ont été atteints par nos présidents, avant tout dans le cadre de leur rencontre le 29 mai à Versailles. Предлагаю сегодня обсудить, как мы движемся вперед по двусторонней повестке дня и обменяться мнениями по кризисным ситуациям, по вопросам международного содействия, урегулированию конфликтов и в Сирии, в Ливии, на Украине и в других регионах, поскольку таковых, к сожалению, меньше не становится. Je vous propose qu'aujourd'hui, on passe en revue notre avancement sur les dossiers bilatéraux et puis je vous propose d'échanger de vues sur les approches internationales au règlement des crises dans des différentes régions, en Syrie, en Libye, en Ukraine et dans d'autres régions du monde, car malheureusement, les situations de crise ne manquent pas. Так что работы у нас много и рассчитываю на конструктивный разговор. Добро пожаловать еще раз. Donc, nous avons beaucoup de travail devant nous. Comme toujours, je compte sur un dialogue constructif et honnête. Et encore une fois, bienvenue. Merci Sergueï de ton accueil. C'est un plaisir pour moi de revenir à Moscou. C'est vrai que c'est le troisième entretien que nous avons depuis le nouveau quinquennat et depuis ma prise de fonction comme ministre des Affaires étrangères. Спасибо, Сергей, за такой теплый прием. Мне тоже очень приятно возвратиться еще раз в Москву. Действительно, это наша уже третья встреча, начиная с момента нового мандата нашего нового президента и с той поры, как я вступил в свои функции министра иностранных дел. Ça fait une fois par mois. Получается, раз в месяц. Je ne sais pas si ça se poursuivra sur ce rythme, mais c'est un bon rythme. Не знаю, продолжим ли мы этот ритм в дальнейшем, но во всяком случае ритм мне нравится. Mais en tout cas, l'intérêt, c'est de nous parler franchement, de nous parler des grands enjeux de sécurité dans le monde, et puis c'est aussi de renforcer notre relation bilatérale. Во всяком случае, я думаю, что у нас общие интересы. В наших интересах вести открытый диалог по всем главным проблемам безопасности во всех регионах мира и делать это в открытой конструктивной обстановке. Cette rencontre a lieu quelques jours avant l'Assemblée générale des Nations unies. Эта встреча проходит буквально за несколько дней до следующей Генеральной Ассамблеи ООН. C'est la raison pour laquelle je crois qu'il était utile de se voir avant. Я думаю, именно поэтому нам было очень полезно встретиться именно сегодня. Et sur les questions internationales, nous avons un menu copieux. Ну а в том, что касается международных вопросов, я думаю, что у нас достаточно плотное меню. La Syrie,
l'Irak aussi, la Libye, l'Ukraine, la Corée. Pas très appétissant. Pour l'instant, nous allons y Пока. mettre un peu relever un peu. Пока, но мы туда специи подбавим, чтобы вкуснее стало. Во всяком случае, мы должны обсудить все вопросы, действительно, и Сирия, и Ирак, кстати, и Ливия, и Украина, и Корея. De tout cela, je pense qu'on essayera d'avancer dans l'intérêt de la sécurité, de la paix et de nos deux pays. Во всяком случае, мы постараемся сделать все необходимое для того, чтобы действовать в интересах безопасности, в интересах мира, в интересах наших двусторонних отношений. Je suis heureux que cette rencontre ait lieu en présence du nouvel ambassadeur de France à Moscou. J'ai le plaisir d'avoir près de moi. Мне особенно приятно, что сегодняшняя встреча проходит в присутствии нашего нового посла французского в Москве. Она сидит рядом со мной. Et je n'ai pas encore l'occasion d'accueillir le nouvel ambassadeur de Russie à Paris, mais ce sera un plaisir de le retrouver prochainement. И пока еще мне не выпала честь встретиться с вашим новым, познакомиться лично с вашим новым послом в Париж, но я думаю, что это произойдет в очень скором времени. Enfin, pour terminer, nous avions engagé, nos présidents avaient engagé à Versailles le processus de dialogue que l'on a appelé le dialogue de Trianon. Во всяком случае, чтобы подытожить данную преамбулу, я бы хотела бы еще раз напомнить, что наши два президента положили начало новому процессу. Это произошло в Версале во время их последней встречи. Называется это Трианонский диалог. C'est un état d'esprit, le dialogue de Trianon, que j'espère qu'on pourra conclure très rapidement. Я думаю, что этот новый диалог станет просто новым духом времени, и я надеюсь, что он приведет в очень скором времени к положительным результатам.